Здравствуйте, дорогие зрители! Вас тоже мучает этот кашель? Такой, знаете, изнуряющий, сухой, лающий, который просто дерет горло по ночам и не дает спокойно спать ни вам, ни вашим близким. Или наоборот, этот вязкий влажный кашель, который никак не может отойти, он будто застрял где-то очень глубоко в груди и не проходит неделями, а то и месяцами. Вы пьете сироп за сиропом, глотаете таблетки, а он возвращается снова и снова при каждом сквозняке. Кажется, что в легких скопилось что-то тяжелое, что мешает дышать полной, свободной грудью. А ведь наши бабушки и дедушки знали, как выгнать эту хворь без дорогой и порой бесполезной химии. Сегодня я поделюсь с вами не просто отдельным рецептом, а целой системой, которую десятилетиями использовали в лучших советских санаториях для глубокой чистки легких и бронхов. Это проверенный трехшаговый метод, который поможет убрать даже самый застарелый кашель надолго, если не навсегда. И пока мы не начали, у меня к вам один очень простой и теплый вопрос. Вспомните на секунду свое детство. Чем вас чаще всего лечили от кашля? Это был такой темный, тягучий пертусин или, может быть, сладкий сироп солодки? Напишите буквально 1-2 слова в комментариях. Мне очень интересно, что вам помогало. И, конечно, пока вы вспоминаете и пишете, пожалуйста, поставьте лайк этому видео. Для вас это всего одно простое нажатие, а для меня это ваша огромная поддержка и четкое понимание, что эта тема вам действительно важна и нужна. Спасибо вам от всего моего сердца. Многие из нас думают, что кашель нужно как можно быстрее заглушить, но в этом и кроется большая ошибка. В советских оздоровительных учреждениях, в тех самых санаториях, подходили к этому вопросу совсем иначе. Вся правда в том, что сам по себе кашель — это не враг, совсем наоборот. Кашель — это наш главный защитник. Это друг, который дан нам природой. Это специальный механизм, который выталкивает из наших легких и бронхов все, что там быть не должно: пыль, мокроту, бактерии, вирусы. Когда мы начинаем пить современные сиропы, которые просто выключают кашлевый центр в мозге, что мы делаем? Мы, по сути, затыкаем рот нашему сторожу, который пытается поднять тревогу. Кашель пропадает, да, но проблема то остается внутри. Вся эта густая, вязкая мокрота, полная микробов, никуда не исчезает. Она остается лежать мертвым грузом в самых глубоких уголках наших бронхов. И что происходит дальше? А дальше эта слизь становится идеальным болотом, просто раем для размножения бактерий. Она густеет, она застаивается. Легкие не могут сами себя очистить, потому что их естественный механизм кашель мы просто отключили. Именно поэтому кашель становится хроническим. Он то затихает, то возвращается с новой силой, потому что причина, этот застой, никуда не делась. Наши легкие буквально забиты. Они не могут дышать свободно, не могут получать достаточно кислорода. Отсюда и эта постоянная слабость, и чувство тяжести в груди, и одышка при малейшей нагрузке. Вы вроде бы уже и не болеете, а кашель все есть и есть. Это и называется застрявший кашель. Советские врачи-пульмонологи в санаториях прекрасно это понимали. Их задачей было не заглушить кашель, а наоборот, помочь ему. Сделать так, чтобы кашель из сухого, надрывного, бесполезного стал влажным, продуктивным, чтобы он начал выполнять свою работу, очищать. Они знали, что нужно сначала разжижить эту вязкую слизь, помочь ей отлипнуть от стенок бронхов, а уже потом мягко и эффективно вывести ее наружу. И только после этого, когда легкие станут чистыми, можно было приступать к снятию раздражения и укреплению, чтобы болезнь не вернулась. В этом и был их главный секрет. Не бороться с кашлем, а сделать его своим союзником. Так в чем же заключался этот легендарный санаторный подход, о котором сейчас, к сожалению, многие забыли в погоне за быстрыми таблетками? Врачи в советских здравницах, которые восстанавливали людей после тяжелейших бронхитов и воспалений легких, действовали не наскоком, а системно. Они не искали одну волшебную пилюлю от всего. Они четко знали, чтобы кашель ушел навсегда,
а легкие снова задышали чистым воздухом, нужно пройти 3 обязательных этапа. Не 2 и не 1, а именно 3. И пропускать или менять их местами было нельзя, иначе весь эффект пропадал. Первый этап — это глубокая чистка или очищение. Задача этого этапа — превратить ту самую густую, липкую, застоявшуюся мокроту, которая сидит в бронхах как клей, в жидкую и текучую. Сделать так, чтобы она наконец-то оторвалась от стенок и начала двигаться к выходу. Это самый важный фундамент всего лечения. Пока легкие забиты, ни о каком выздоровлении и речи быть не может. Второй этап — мягкое успокоение. Вот только после того, как основная масса мокроты начала активно выходить, когда кашель стал влажным, продуктивным, начинался этот шаг. Ведь от постоянного кашля наше горло, наша трахея, сами бронхи, они все воспалены, они раздражены, они оцарапаны. И это раздражение само по себе провоцирует новые и новые приступы кашля. Получается замкнутый круг. На этом этапе мы должны были погасить этот пожар, снять воспаление, смягчить слизистые, убрать это мучительное першение. И третий, заключительный этап — укрепление, или, как я его называю, бронхиальный щит. Когда мы уже все почистили, все успокоили, легкие стали чистыми, а дыхание свободным, нужно было закрепить результат. Нужно было помочь организму залатать поврежденные участки, восстановить местный иммунитет в бронхах, чтобы любая новая простуда, любой сквозняк не приводил к очередному срыву и возвращению кашля. Мы как бы закрывали ворота для инфекции. Вот эти 3 шага — очищение, успокоение и укрепление — и есть тот самый золотой стандарт санаторного подхода. И сегодня мы с вами пройдем все 3 этих этапа, используя 3 очень мощных, но при этом доступных каждому народных рецепта, которые десятилетиями доказывали свою эффективность. Готовы? Тогда начинаем с самого главного, с глубокой чистки. Итак, наш первый этап — глубокая чистка. Наша с вами задача — помочь этой вязкой застоявшейся слизи, которая буквально приклеилась к стенкам наших бронхов, наконец-то отлипнуть и начать выходить. Нам нужно сделать ее жидкой. И для этого мы будем использовать одно из самых мощных, проверенных и безопасных средств, которое обожали советские врачи и которое всегда было в каждом доме. Это черная редька с медом. Не спешите говорить, что вы это знаете. Я расскажу вам все тонкости, как сделать этот рецепт санаторным, то есть максимально эффективным. Нам понадобится 1 крупная, крепкая, сочная черная редька. Постарайтесь найти именно черную, она самая злая, самая сильная. В ней больше всего тех самых фитонцидов и эфирных масел, которые нам и нужны. Что мы делаем? Мы берем эту редьку, очень тщательно ее моем щеткой, прямо под горячей водой, но кожуру не чистим. Кожура нам нужна. Теперь берем острый нож и аккуратно срезаем верхушку, шляпку. Но не выбрасываем ее, она нам послужит крышечкой. Дальше берем маленькую ложечку или нож и начинаем аккуратно выковыривать мякоть из середины редьки, делая в ней такое углубление, как будто мы делаем маленькую чашечку или горшочек. Будьте осторожны, не проткните ее насквозь. Стенки должны остаться достаточно толстыми, примерно в сантиметр. У вас получится вот такая чаша из редьки. Теперь берем хороший, натуральный, желательно жидкий мед. Если мед у вас густой, засахаренный не страшно, просто слегка-слегка растопите его на водяной бане, но ни в коем случае не кипятите, чтобы не потерять всю пользу. И вот в этот наш горшочек из редьки мы наливаем мед. Не лейте до самого верха, оставьте немного места, примерно на 2/3 заполните. Теперь накрываем нашей крышечкой из редьки, которую мы срезали в начале, и ставим эту конструкцию в темное, но теплое место, просто на кухне, при комнатной температуре. Оставляем ее на ночь, ну или хотя бы часов на 6-8. Что будет происходить? Редька под воздействием меда начнет активно выделять свой целебный сок. Этот сок
полный тех самых разжижающих веществ, смешается с медом, который сам по себе является прекрасным антисептиком и смягчающим средством. И на утро внутри вашего горшочка образуется невероятно ценный лечебный сироп. Вот это и есть наше первое лекарство. Его нужно принимать по 1 столовой ложке 3-4 раза в день. Очень важно, принимайте его не на голодный желудок, а примерно через 15-20 минут после еды, так как сок редьки довольно активный. Что вы почувствуете? Уже через день-два вы заметите, что ваш сухой надрывный кашель начнет меняться. Он станет более влажным, более глубоким. Вы начнете откашливаться. Не пугайтесь, если кашель вначале даже немного усилится. Это очень хороший знак. Это значит, что лед тронулся. Это значит, что мокрота отклеилась и пошла наружу. Это и есть та самая глубокая чистка в действии. Пьем этот сироп 3-5 дней, пока не почувствуем явное облегчение и очищение. После того, как вы попили наш первый сироп из редьки дня 3 или 4, вы четко почувствовали, процесс пошел. Мокрота, которая сидела камнем, начала отходить. Кашель стал влажным, продуктивным. Это огромная победа. Но вместе с этим появляется другая проблема. Тот самый замкнутый круг, о котором я говорил. От того, что мы постоянно кашляем, даже если и влажно, наши слизистые горла, трахея, бронхи, они находятся в постоянном раздражении. Они воспалены, они натерты. Знаете, это как если у вас ранка на коленке, а вы ее постоянно трете. Она не заживет. Так и здесь. Это першение, это щекотка, это царапина в горле. Они сами по себе вызывают новый приступ кашля. Вы только откашлялись, и тут же снова хочется. Наша вторая задача, этап мягкое успокоение — это потушить этот пожар. Нам нужно обволакивать, смягчить, убрать это воспаление и дать нашим слизистым спокойно зажить. И здесь нам на помощь приходит средство, которое в советских санаториях использовали повсеместно, особенно для детей и ослабленных больных. Это теплое молоко, но не простое, а с секретными добавками. Сразу скажу, если у вас непереносимость лактозы, этот рецепт не для вас, но для большинства это спасение. Нам понадобится 1 стакан молока. Важно! Молоко ни в коем случае не должно быть горячим, обжигающим. Горячее питье — это стресс для воспаленного горла. Оно только усилит отек и раздражение. Молоко должно быть приятно теплым, той температуры, которую вы назвали бы температурой тела, или чуть-чуть теплее. Мы его подогреваем, не доводя до кипения. Теперь добавки. Первое, что мы кладем, это половинка чайной ложечки хорошего сливочного масла. Жирностью не меньше 82%. Масло — это чистый жир. Оно создаст на вашем горле тончайшую защитную, смазывающую пленочку. Боли першения уйдут почти мгновенно. Второе. Добавляем 1 чайную ложечку хорошего меда. Мед — это и смягчение, и сотни полезных веществ, и природный антисептик, который будет бороться с микробами на слизистой. И третий, самый важный, санаторный ингредиент. Мы добавляем пищевую соду. Совсем чуть-чуть, буквально на кончике ножа, 1 щепотку. Что делает сода? Она создает щелочную среду, в которой микробы не любят размножаться. Но главное, она обладает уникальным свойством. Она еще больше разжижает остатки мокроты, делая ее совсем скользкой. И, что самое ценное, она моментально гасит вот это кислотное раздражение в горле, которое и вызывает першение. Все это мы аккуратно размешиваем в нашем теплом молоке и пьем этот напиток мелкими, медленными глоточками. Не торопитесь, растяните этот стакан на 5-10 минут. Лучше всего делать это на ночь, прямо перед сном. Что вы почувствуете? Вы почувствуете, как тепло и мягкость буквально окутывают ваше горло, как уходит эта мучительная щекотка. Ночью вы будете спать гораздо спокойнее, кашель перестанет вас будить. Этот рецепт, он как бальзам для наших истерзанных бронхов. Мы продолжаем очищение первым рецептом.
Редькой днем, а на ночь успокаиваем. И лечим горло вторым рецептом — молоком. Так мы работаем сразу по двум фронтам. Итак, мы с вами провернули огромную, просто титаническую работу. Первым нашим шагом при помощи редьки мы растопили и согнали всю вязкую, застоявшуюся грязь из самых глубин легких. Вторым шагом — теплым молоком с содой. Мы потушили пожар, сняли мучительное воспаление и раздражение. Бронхи стали чистыми, горло больше не першит. Сон стал спокойным. Казалось бы, все, победа, можно выдохнуть и расслабиться. А вот и нет, мои дорогие. Здесь и кроется та самая главная ловушка, в которую, к сожалению, попадаются 90% людей. Они бросают лечение, как только острый кашель прошел. И что в итоге? Через неделю-другую первый же сквозняк, первый же чихнувший рядом человек, и все начинается по новому кругу. Почему? Да потому что наши легкие, наши бронхи после такой битвы ослаблены. Они как поле боя после тяжелого сражения. Слизистая, наш защитный барьер, она повреждена, она изранена. А местный иммунитет, который должен стоять на страже, как часовой, он просто лежит и не может выполнять свою работу. Это буквально открытые ворота для любой новой инфекции. Наша третья, заключительная и самая стратегически важная задача — эти ворота закрыть наглухо. Нам нужно отремонтировать слизистую, накормить ее, восстановить тот самый бронхиальный щит, который и будет защищать нас в будущем. И для этого есть один невероятно мощный восстанавливающий рецепт, который в санаториях в обязательном порядке давали всем хроникам и ослабленным после болезни пациентам. Это знаменитое средство на основе алоэ, или, как его в народе ласково называют, столетника. Но не просто алоэ из банки, а алоэ, приготовленного по особому биостимулированному методу. Нам понадобится взрослое растение, которому не меньше 3 лет. Считается, что только к этому возрасту оно накапливает максимум своей целебной силы. И вот, внимание, подготовка. За 1, а лучше 2 недели до того, как вы будете делать лекарство, полностью перестаньте поливать ваш столетник. Да-да, ему нужен стресс, это часть технологии. Затем срезаем несколько самых мясистых нижних листьев общим весом примерно 300-400 граммов. Тщательно их моем кипяченой водой просушиваем. А теперь самый главный секрет. Заворачиваем эти листья в темную, непрозрачную ткань или в пергаментную бумагу и кладем в холодильник, на нижнюю полку, туда, где вы храните овощи. Кладем на 10, а лучше на 14 дней. В темноте и холоде в листьях алоэ начинают вырабатываться совершенно особые вещества — биогенные стимуляторы. Это открытие великого академика Филатова. Эти вещества, попадая в наш организм, запускают мощнейшие, глубокие процессы регенерации, то есть заживления и полного восстановления тканей. Через 2 недели мы достаем наши созревшие листья. Они могут немного потемнеть, это абсолютно нормально. Срезаем с них колючки и пропускаем через мясорубку или измельчаем блендером в баз-дера, однородную зеленую кашицу. Теперь берем 300 граммов этой кашицы алоэ, добавляем 300 граммов хорошего, натурального меда и 100 граммов качественного сливочного масла жирностью не меньше 82%. Некоторые специалисты советуют добавлять еще 100 граммов какао-порошка, что тоже невероятно полезно для легочной ткани. Всю эту смесь мы ставим на водяную баню и, постоянно помешивая деревянной ложкой, томим на самом-самом медленном огне, пока все компоненты полностью не соединятся в однородную густую массу. Ни в коем случае не дайте ей закипеть! Просто доводим до полного растворения. Снимаем с огня, остужаем, переливаем в чистую стеклянную банку с крышкой и храним в холодильнике. Вот это и есть наш драгоценный бронхиальный щит. Как принимать? По 1 столовой ложке 3 раза в день, строго за 30 минут до еды.
Не во время кашля, а именно после него, для восстановления. Этот курс нужно пропить долго, минимум 3-4 недели. Это не скорая помощь, это строительный материал для наших легких. Эта смесь будет латать все микроповреждения, она будет питать и восстанавливать нашу слизистую, она поднимет местный иммунитет на такой уровень, что никакой вирус вам уже будет не страшен. Вы просто забудете, что такое хронический бронхит. Дорогие мои, мы с вами рассмотрели целую систему, мощную и проверенную. Но я не был бы с вами честен, если бы не сказал об одном очень-очень важном моменте. Прежде чем вы начнете использовать эти рецепты, пожалуйста, будьте предельно внимательны к себе. Все компоненты, которые мы использовали, и мед, и черная редька, и молоко, и особенно алоэ — это очень активные природные вещества. Если у вас когда-либо была аллергия на продукты пчеловодства, на пыльцу, если у вас есть непереносимость лактозы или ваш желудок плохо реагирует на острое, будьте крайне осторожны. Начните с очень маленькой дозы, буквально с четверти чайной ложечки, и посмотрите на реакцию вашего организма. Ваше здоровье — это самое главное. И второе, не менее важное. Помните, что затяжной кашель, который не проходит неделями, может быть не просто простудой. Это может быть сигналом организма о более серьезных проблемах в легких или даже в сердце. Поэтому если ваш кашель не уходит, если у вас есть одышка, слабость или, не дай бог, температура, не занимайтесь только самолечением. Обязательно найдите время и сходите к хорошему, думающему врачу. Пройдите обследование. Сделайте флюорографию. Эти народные рецепты — это огромная помощь, но они должны идти рука об руку с грамотной диагностикой. Пожалуйста, пообещайте мне, что отнесетесь к этому ответственно. Это очень важно, мои хорошие. Вот, мои дорогие, теперь в ваших руках не просто отдельные рецепты, а целая, стройная, логичная, санаторная система из 3 последовательных шагов. Мы с вами сначала почистили наши бронхи редькой, растопили весь застой, затем успокоили воспаление и раздражение теплым молоком. И в конце построили мощный и надежный бронхиальный щит с помощью биостимулированного алоэ. Выполняйте все эти шаги именно в этой последовательности, не ленитесь, и вы не просто избавитесь от этого надоедливого, мучительного кашля, вы поможете своим легким восстановиться полностью. Вы начнете, наконец, дышать полной, свободной грудью. Если этот подход вам близок, если вы, как и я, верите в мудрость проверенных временем, нехимических методов, пожалуйста, обязательно подпишитесь на мой канал. Для меня это самый лучший знак, что я работаю для вас не зря. Обязательно нажмите на колокольчик рядом с кнопкой подписки. Так вы точно не пропустите. И первыми узнаете, когда выйдет новое видео с такими же полезными и проверенными рецептами для вашего здоровья и долголетия. И я вас очень прошу, не жадничайте. Поделитесь этим видео с вашими родными, с вашими друзьями, со всеми, кто так же, как и вы, долго и безуспешно борется с этим мучительным застарелым кашлем. Возможно, именно эта полная система — их настоящее спасение. Берегите себя, мои хорошие. Дышите свободно. И до новых встреч!